Рингалин. Производитель Materia Medica Holding, Россия. Фармакотерапевтическая группа препарата, другие противокашлевые препараты. На сегодняшний день существует две лекарственных формы препарата Рингалин. Это, как в данном случае у меня, таблетки для рассасывания номером 20 и раствор для приема внутрь во флаконах объемом 100 мл. Отличаются две лекарственные формы только вспомогательными веществами. Действующие активные вещества одинаковые. И в таблетках для рассасывания, и в растворе для приема внутрь содержатся афинно очищенные антитела к брадикинину, гистамину и к морфину. Таблетки для рассасывания белого или почти белого цвета с риской и фаской. На одной стороне надпись Рингалин, на другой стороне Materia Medica. Сироп же представляет из себя бесцветную или почти бесцветную прозрачную жидкость. Компоненты, входящие в состав препарата Рингалин, взаимодействуют с соответствующими рецепторами в организме. И таким образом достигается целых 6, я насчитала 6 положительных, необходимых нам эффектов. Первое. Противокашлевой эффект достигается за счет действия на определенные участки продолговатого мозга. Таким образом снижается возбудимость кашлевого центра. Это очень важное действие, особенно если кашель сухой, лающий. Второе. Препарат обладает противовоспалительным действием, что очень важно и при сухом, и при влажном кашле. Третье. Противоотечное действие. Четвертое. Противоаллергическое действие, так как в составе содержатся антитела к гистамину. Спазмолитическое действие, это пятое, благодаря антителам к гистамину и брадикинину. И шестое, это анальгезирующее действие. Анальгезирующее значит обезболивающее действие благодаря входящим в состав препарата антителам к морфину. Таким образом достигается эффект и при сухом, и при влажном кашле различной этиологии. Но в отличие от наркотических анальгетиков и других препаратов, антигистаминных, к примеру, есть преимущество, потому что он не обладает снотворным эффектом, не вызывает угнетения дыхания или лекарственной зависимости. Показаниями к применению препарата Рингалин являются продуктивный и непродуктивный кашель при гриппе и ОРВИ, при остром фарингите и ларинготрахеите, остром обструктивном ларингите, при хроническом бронхите и других инфекционно-воспалительных и аллергических заболеваниях верхних и нижних дыхательных путей. Противопоказаниями являются индивидуальная непереносимость, чувствительность к компонентам препарата, детский возраст до 3 лет, а также при беременности и кормлении грудью назначение препарата должен определять врач. Способ применения и дозы. Давайте начнем с таблеток. Таблетки необходимо держать во рту до полного растворения. Не делить таблетку пополам, потому что риска не предназначена для деления таблетки. Принимать таблетки полностью, отдельно от приема пищи, по 1-2 таблетки 3 раза в сутки. В зависимости от тяжести состояний, в первые 3 дня доза может быть увеличена до 6 раз в сутки. Способ применения и дозы раствора для приема внутрь. На один прием 1-2 чайных ложки, это 5-10 мл препарата, вне приема пищи. Желательно подержать раствор во рту для достижения наибольшего эффекта от препарата. Применять по 1-2 чайных ложки 3 раза в сутки. При более серьезном и длительном течении заболевания в первые 3 дня возможно применение препарата до 6 раз в сутки. Длительность приема определяется врачом. Выбрать для себя лекарственную форму, я думаю, не проблема. Каждый выбирает то, что ему удобнее принимать. Лично мне удобнее таблетки. Детям больше нравится раствор. Также имейте в виду, что прием раствора у диабетиков нежелателен в связи с содержащимися вспомогательными веществами в составе препарата. Побочные действия. Возможны индивидуальные реакции чувствительности к компонентам препарата. При передозировке возможны диспептические явления, дискомфорт в кишечнике. Это связано со вспомогательными веществами, входящими в состав препарата. Случаев несовместимости с другими лекарственными средствами в настоящее время не выявлено, поэтому в комплексной терапии Рингалин применять целесообразно. Перед применением препарата все-таки необходимо проконсультироваться с врачом. Также Рингалин не оказывает никакого влияния на способность управления транспортными средствами. Отпускается из аптек препарат без рецепта врача. Я всегда в своих роликах стараюсь говорить об аналогах, потому что должна быть всегда альтернатива. Да? Но прямых аналогов данному препарату на сегодняшний день не существует, так что здесь мне сказать нечего. Все картинки, вся информация, весь материал был взят из официальных источников на сайте Рингалин.ру, а также из энциклопедии Видаль. Если вам было что-то непонятно, вы всегда можете задать мне вопрос в комментариях. А у меня на сегодня все, ребят. Меня зовут Наталья, кто не знает. Если вам понравился этот ролик, если я была вам полезна, ставьте лайк этому видео. Ну и, конечно, подписывайтесь на мой канал, потому что у меня на канале будет еще очень много интересного.